Алан долго стоял перед зеркалом, словно ожидая, что отражение само подскажет ему правильный выбор. Вместо этого оно лишь безмолвно смотрело на него глазами, полными сомнения. На нем висела чужая одежда, пятнистая, серая, пропитанная запахом времени и улиц. Куртка была слишком велика, штаны слишком коротки, а на лице легла тень, которой прежде там не было. Он аккуратно размазал грязь по скулам и шее, чтобы казаться не просто неухоженным, а человеком, который давно не знает тепла и комфорта. Бедняга, потерявший свою жизнь. Он создал эту маску, но в глубине души его бился страх, не разоблачения, а ответа, который сегодня ему предстоит получить. Последние недели он все чаще ловил себя на мысли, что что-то в отношениях с Лианой начало казаться слишком гладким, будто слишком красивой картиной без единой трещины. Она была внимательной, нежной, искренней, по крайней мере, он в это верил. Но один случай, замечание друга о том, что такая девушка с ним только из-за статуса, въелся в сознание как яд. Он отогнал эту мысль в десятки раз, но она возвращалась как рикошет. Сегодня он решил либо окончательно уничтожить сомнения, либо позволить правде разрушить иллюзии. Он снял дорогие часы и положил их в шкатулку. На мгновение задержал руку на крышке, будто оставляя часть себя внутри. Снял перстень, аккуратно поместил рядом. Ему все еще было странно видеть свои пальцы без привычного блеска золота, будто он сам исчезал, превращаясь в кого-то другого. Стук в дверь заставил его вздрогнуть. Мартин, старый дворецкий, вошел без лишних слов, но его взгляд говорил красноречивее любого монолога. «Время, сэр», — тихо произнес он. «Машина готова». Алан кивнул, сжав пальцы в кулак. «Как я выгляжу?» Мартин криво улыбнулся. «Достаточно убедительно. Но, сэр, я все же считаю». «Не начинай», — перебил Алан. «Я должен знать. Понимаешь, если она любит не меня, если все, что между нами, лишь фасад, я не смогу жить, не узнав правды». Мартин тяжело выдохнул, но больше не спорил. Он всегда уважал решение Алана, даже когда видел, что они ведут к боли. Спускаясь по лестнице, Алан чувствовал, как каждая ступень будто отдаляет его от прежней жизни. Картины предков на стенах смотрели сверху вниз, будто спрашивая: «Ты уверен?» Но сегодня ему не нужна была ни роскошь, ни родословная, только правда. Он вышел через боковую дверь, чтобы не привлекать внимание персонала. Обошел дом, чувствуя, как ветер играет его рваными рукавами, и впервые понял, насколько он привык к комфорту, насколько чужим стал этот образ. Но все было уже решено. Впереди дорога и Лиана, которая ничего не подозревает. Она ждет его у кафе, не зная, что в этот раз он придет не как любимый мужчина, а как чужак, бродяга, человек, нуждающийся в помощи. Он увидит не его, а сердце, которое он скрывает за маской. Или не увидит вовсе. И тогда он поймет все. Лиана сидела на скамейке у кафе, чуть наклонившись вперед, будто пытаясь разглядеть Алана в толпе. Он никогда не опаздывал, и уже это одно заставляло ее дело искать, проверять время на телефоне. С легким вздохом она убрала локон за ухо и огляделась. Площадь была оживленной. Дети бегали вокруг фонтана, пожилые пары медленно прогуливались вдоль цветочных клумб, официанты суетились между столиками. В воздухе витал аромат свежего хлеба, кофе и чего-то теплого, уютного. Она подняла взгляд и увидела, как к ней медленно приближается мужчина. Его шаги были осторожными, будто он боялся, что кто-то прогонит его обратно на улицу. Куртка на нем висела лохмотьями, лицо было усталым, глаза потухшими. Он стоял перед ней, чуть опираясь на трость, будто она была единственным, что удерживало его от падения. «Девушка», — произнес он тихим, хриплым голосом, — «простите, что тревожу, но, может, не могли бы вы помочь? Хоть чем-то, хоть куском хлеба?» Лиана подняла на него глаза, и в ее взгляде не было ни страха, ни отвращения, только искреннее участие. Она медленно встала, пристально всматриваясь в него, будто пытаясь понять, что привело его сюда. «Вы в порядке?» — спросила она мягко. «Вам плохо?» Он опустил взгляд. «Просто сегодня тяжелый день». Лиана открыла сумку и уже собиралась достать кошелек, но на секунду замерла. Затем она закрыла сумку и сказала:
«Я не дам вам денег, но если вы голодны, я могу купить вам еды. Это будет честнее». Бродяга поднял глаза, и в них промелькнула искра благодарности. «Спасибо. Еда — это было бы чудом!» Она кивнула и направилась в кафе. Но не успела и сделать и 5 шагов, как мужчина за соседним столиком, одетый слишком дорого для местечкового кафе, пренебрежительно фыркнул. «И зачем вы это делаете? Эти люди живут подачками. Ему дашь сегодня суп, завтра он будет требовать ужин». Лиана остановилась и медленно повернула голову. В ее взгляде появилось то холодное спокойствие, которое возникает, когда человек защищает не себя, а чью-то человечность. «Сэр», — сказала она тихо, но уверенно, — «вы не знаете, кем он был до того, как оказался в такой ситуации, и не знаете, что именно вынудило его просить о помощи. Но даже если бы знали, это не повод лишать человека уважения». Мужчина хотел что-то ответить, но, встретив с ее взглядом, замолчал. Лиана развернулась и продолжила путь внутрь кафе. Она заказала горячий суп, чай и свежий хлеб. Пока ждала, ее пальцы слегка дрожали, не от страха, а от волнения, будто она ощущала чужую боль слишком остро. Когда еда была готова, она аккуратно взяла поднос обоими руками и вышла наружу. «Вот», — сказала она, передавая миску, — «поешьте, горячее сейчас самое нужное». Алан взял еду, чувствуя, как ком подступает к горлу. Она не просто дала ему еду, она дала ему уважение, которого он не ожидал от проверяемой невесты. «Спасибо. Правда», — тихо произнес он. Лиана улыбнулась, чуть наклонив голову. «Держитесь. И, пожалуйста, не теряйте надежду. Иногда все можно начать заново». Она повернулась, чтобы уйти, даже не подозревая, что только что спасла не бродягу, а собственное будущее.